Дорогая, я вышел сегодня из дому поздно вечером. Подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал в портере китайским веером. И туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и к финикам. Рисовала тушью в блокноте, немножко пела. Развлекалась со мной, а потом сошлась с инженером-химиком. И, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквях в провинции и метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущих теперь сплошной чередой. Я рад, что в мире есть расстояние более немыслимое, чем между тобой и мной. Не пойми меня дурно, с твоим голосом, именем, телом ничего уже больше не связано. Никто их не уничтожил, но забыть одну жизнь. Человеку нужна как минимум еще одна жизнь. И я эту долю прожил. Повезло и тебе. Где еще, кроме разве что фотографии, ты прибудешь всегда весела, молода, глумлива? Ведь время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилье отлива.